В Инте прошло патриотическое мероприятие под названием «Костер памяти». В его рамках ветераны, старожилы города, пенсионеры, члены общества инвалидов собрались вместе, чтобы пообщаться, почтить память тех, кто не вернулся с войны, вспомнить родных и близких людей, которые защищали страну от фашизма. Встреча была организована в микрорайоне Западный на территории спортивной школы «Интинская». В организации патриотического мероприятия активное участие приняли школьники. Все ребята являются воспитанниками отделения спортивного туризма спортивной школы «Интинская». Дети вместе со своим тренером разработали сценарий и провели тематическую программу. Исполнили для ветеранов и людей с ограниченными возможностями здоровья несколько трогательных номеров. Внимание каждому необходимо, особенно старшему поколению и людям с ограниченными возможностями. Мы раньше регулярно проводили это мероприятие, это наследие нам от детской турстанции. То есть раньше это было на острове, с костром, с реальными дровами. Мы же туристы, поэтому дрова, все это реально. Костер и каша на костре. Вот. И ветеранам есть возможность понюхать запах костра, когда они еще попадут. Вот, поэтому по наследству перешло сюда, в спортшколу «Интинская». Ну и мы, туристы, тоже перешли в спортшколу «Интинскую», и поэтому организуем это мероприятие. С несколькими номерами выступили сотрудники Центра национальных культур. Юные спортсмены-туристы перевоплотились в артистов и показали театральные постановки. Я играл в двух сценках. В одной сценке я был за советского солдата, а во второй за Еременко. Я задавал вопросы, бывало, мне на них отвечали. Я спрашивала, кто из вас следит за обороной города и окраины? Мне и ответили. Для меня это играло очень важную роль. Было так волнительно забыть слова при страхе, а ведь столько ветеранов было. Было такой честью служить в сценке. Не ведущим, конечно, но тоже хорошо. Мы туристы, да, то есть мы всегда вместе. Вот, и у нас, если идем в поход, то и песни поем вместе. Тут, естественно, кто из спортсменов мог бы спеть песню, мне кажется, туристы, да, поэтому спортсмены отделения туризм были задействованы, вот, и для них это не вновь выступать, вот так вот, и они сами рвутся выступать, потому что им очень хочется одеть военную форму. Мы же действительно выступаем в форме, которая тех дней, вот, и у нас идет прям желающих много выступить. Пока юные спортсмены выступали в роли артистов, их наставники перевоплотились в поваров. Возле лыжной базы развернулась настоящая полевая кухня. Сотрудники школы нарубили дров, развели костер и приготовили в котелках солдатскую кашу, которой угостили всех участников мероприятия. Мы очень рады, что мы снова вместе, снова встретились, друг с другом поговорим, поделимся. И очень-очень приятно, что это делается у нас в поселке Западный. Я живу здесь уже 20 лет, приехала из деревни Ярпияк. И постоянно говорят, что вас закрывают. Я говорю, никто нас не закрывает. Мы никуда не хотим. Мы хотим жить на поселке Западный. Вот. И сегодня вот мы кашу поели. Я отношусь к категории «Дети войны». Я родилась, правда, в 1945 году, уже в апреле. У меня отец, Филиппов Елисей Никифорович, оленевод был в Большеземельской тундре. И он оставлен был как знатный оленевод в Бронь. А пастухами были 14-летние, 15-летние мальчишки. И оленей надо было беречь, сами знаете, для Карельского фронта. И очень это было очень-очень строго. А мама работала чумработницей, шила теплую одежду на фронт. Она была коми. Они не умели по-русски говорить. Они даже представляли только свою деревню, да, тундру. Они не знали, что есть большая родина где-то, но они знали, что это надо, что где-то есть Сталин. Сталин, слово, это было все. И они шили ночами, они план давали, они выполняли в шапки, варежки. Мол, надо, дали нам план, надо выполнить. И вот, если бы не было тыла, не было бы победы. Костер памяти проходит в Инте уже более 20 лет. Впервые мероприятие было организовано в 2000 году. После отмены антиковидных ограничений ветераны, старожилы города, инвалиды, дети с нетерпением ждали встречи.
так как мы очень скучали по обществу. И когда собираются все вместе, это очень приятно. Мы хотим поблагодарить всех, кто создает нам такие замечательные мероприятия, вот, чтобы всегда это в будущем это про нас не забывали. И как про инвалидов, и как про ветеранов. От всей души всех благодарим организаторов этих программ. Все участники патриотического мероприятия отлично провели время на свежем воздухе.